резолюции Европарламента дана очень четкая, однозначно жесткая оценка, осуждающая действия, с политико-правовой точки зрения, действия российской стороны в акватории Азовского моря. Для Украины это имеет достаточно важное значение, с учетом того, что Украина подала не столь давно иск в Международный морской трибунал. Это будет дополнительным аргументом, усиливающим украинскую позицию. Это первое. Второе, крайне важно, то, что на текущей 73-й Генассамблее ООН будет рассматриваться вопрос в третьем комитете ООН по Крыму и по Азову. И это дополнительный как раз аргумент, усиливающий украинскую позицию, что тоже, безусловно, важно, потому что для нас важно принять и резолюцию не просто по Крыму, но и по демилитаризации в целом региона, в том числе и по Азовскому морю. И важно еще, очевидно, и то, что Европарламент тогда же принял обращение к руководящим органам Европейского Союза о учреждение поста уполномоченного по Крыму и по Донбассу, то есть по Украине. Это где-то соответствует примерно американскому варианту Уолкера. Вот. И поэтому это тоже достаточно говорит о том, что Евросоюз будет уделять больше внимания вот этим ситуации, связанным с Украиной. Важно то, что эта ситуация затрагивает напрямую экономические интересы стран Евросоюза, потому что транзит, поставка, вернее, товаров из украинских портов задерживается. И, естественно, европейские получатели несут существенные убытки. И Украина несет тоже очень ощутимые убытки. По некоторым оценкам это около 500 миллионов гривен до миллиарда с украинской стороны. Речь идет о портах на Азовском море Украины. Поэтому это тоже учитывается, в том числе и европарламентарием. Это, безусловно, в дальнейшем будет иметь серьезное значение. Плюс ко всему, речь идет, может еще идти о дополнительных санкциях относительно России. И это, с одной стороны, несколько остудит сторонников снятия с России санкций. Вот. Ряд стран об этом, скажем так, неофициально заявляли, с одной стороны. А с другой стороны, это дополнительный будет аргумент в пользу Украины на февральском заседании ПАСЕ, где будет рассматриваться вопрос, в том числе и по восстановлению России. Ну, было заявлено уже со стороны России о введении санкций в отношении Украины, как адресных, персональных, так и другого характера. Давайте учитывать, во-первых, то, что у нас достаточно за последние годы снижается товарооборот, и поэтому экономическая часть этих санкций будет не столь, скажем так, радикальной для Украины, с одной стороны. А с другой стороны, мы учитываем в первую очередь то, что для нас принципиально важно в этом плане сохранить единый санкционный фронт Евросоюза, плюс США, плюс другие страны, я имею в виду и Австралию, и Японию, вот ряд других стран, которые, собственно говоря, являются сдерживающим фактором для российской агрессивной политики не только в относительно Украины, но и в Европе и в мире в целом. Поэтому вот этот шаг Европарламента действительно важен и с точки зрения геополитики в более широком масштабе.